Всем привет! Тема общего прогноза: что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Посмотрим, какие события вас ожидают в ближайшее время. Сконцентрируйтесь на себе, на тех вопросах, которые вас интересуют, волнуют больше всего. Также не забывайте подписываться на канал, ставить свою реакцию после просмотра видео. Заранее вас благодарю за помощь в развитии канала. Чашечка рисует финансовые трудности, да, или нужно будет подождать какое-то время к следующим финансовым поступлениям, или тут какой-то блок в финансах. Смотрите, вроде бы монетки прорисовались в чашке, то есть деньги, которые к вам идут, но к этим деньгам вы не можете перейти. Смотрите, вот стена, вот вы. Как будто бы вы видите, да, то есть вам сказали, что вот есть деньги, но взять вы их пока не можете. Или подождать нужно, или тут есть какие-то другие вопросы. Так, состояние, что-то у вас, слеза потекла, такая, знаете, скупая слеза. Не вижу какой-то истерики, просто внутренняя боль. Вот, и еще глаза, из глаз тоже текут слезы. Внутренняя боль, как будто бы вам больно, или вы обидно, больно. Может быть, вы что-то переживаете внутри, то, что не делитесь ни с кем, за что-то переживаете, да, то есть какая-то подавленная агрессия, боль, разочарование показано. Но на самом деле, знаете, ситуация только рисуется в вашей голове. То есть вы что-то преувеличиваете, на что-то смотрите. И скорее всего, что это сугубо ваши личные чувства. Да? То есть на самом деле в реальности, в реальной проекции этой ситуации намного все проще, чем вы себе нарисовали. Также прорисовался, тут прям роды я вижу, женщина и ребенок, да, процесс рождения, перерождения. Может, действительно у кого-то в ближайшее время родится ребенок, или, не знаю, внук, внучка, или же, может быть, у вашей сестры, или у жены вашего брата, да, вот тут прям показан процесс. Или же это вы, которая перерождается, или перерождается мужчина, да, если меня смотрит. То есть у вас поменяется статус. Вы как будто бы сбрасываете свою старую шкуру, показано. Да, то есть и опять возвращаетесь на исходную позицию, начинаете все сначала. Новая жизнь, новая семья, новая должность. Или вы знаете, как очень спонтанно рисуется. Тут захлопнулась дверь, тут открылась дверь. Вот как будто бы у вас не было вот этого переходного периода долгого, или вы не помните, да, то есть он не запомнился вам так ярко, как вот этот процесс рождения какого-то. Или это идея, да, которую вы долго вынашивали, наконец-то вы родите что-то, какую-то идею новую, наконец-то вам придет в голову какая-то свежая мысль. Так, и еще, смотрите, подкова прорисовалась, и в этой подкове я вижу образ, тут прям лицо четкое прорисовалось, женщины и мужчины, да, то есть семья, семейное благополучие. Подкова — это всегда удача, счастье в семье, это близость. И знаете, тут принятие решения идти одной дорогой. То есть ваш партнер, это может быть партнер по жизни, это может быть партнер, например, на работе, это может быть партнер, ну тут какие-то очень близкие отношения, дружеские отношения, даже неважно, да, то есть я вижу какое-то согласие, союз, неважно в отношениях, в работе, в дружбе, где просто вот два человека решили, что им хорошо вместе. Или что им выгодно быть вместе. То есть они других не ищут, они развивают вот свои отношения, развитие отношений. Также домик прорисовался, такой маленький загородный домик, белый, светлый домик. Кто-то вас ожидает. И в этом домике, смотрите, даже горит свет, показано, да, такая точечка, горит свет. То есть в этом доме кто-то живет, потому что свет включен, там тепло, там уют, и там вас ждут.
Еще прорисовалась женщина в фате. Фата длинная, но одинокая. То есть как будто бы вечная невеста или несколько раз была невестой. Или же тут, не знаю, какой-то образ, потому что лицо женщины не прорисовалось. Очень-очень так размыто прорисовалось лицо женщины. Как будто бы какая-то фотография, знаете, может быть, вы будете перелистывать фотографии какие-то найдете. Или это в вашей... С чем это связана женщина? Почему она проявилась у вас в чашке? В общем, тут у вас боязнь этой женщины почему-то идет, страх. Может быть, вы только думаете о ней, или вспоминаете, или где-то видите ее образ, и у вас сразу такое состояние, вы закрываетесь, и внутри как будто бы напряжение какое-то идет. Перчатка, тут даже, знаете, не перчатка, а целая рукавица прорисовалась. То есть это теплота какая-то, уют, комфорт. Вот чтобы согрели или попасть где-то в какое-то теплое место хочется, да, в комфортное место, в свою среду, чтобы вас приняли, да, чтобы вы находились среди тех людей, которые вам приятны, с которыми вам приятно общаться. Ноготочки еще, смотрите, прорисовались. Тут прям французский маникюр у кого-то, ноготочки. Но это ваша сексуальность, это ваша внешность. То есть вы будете обращать внимание на себя. Кто не обращает внимания на себя, обратите. Чашечка нам говорит, что нужно больше уделять себе внимание, своей внешности, давать себе заботу и любовь. Цифры, буквы какие-то, как будто бы какую-то анкету заполняете. Пустое пространство, да, какие-то цифры, буквы, пустое пространство, что-то вам, или экзамен проходите, может быть, вам нужно какие-то тесты решить, или что-то вот вы заполняете, может быть, это в электронной форме, вам нужно подать какое-то заявление какое-то. Ну, тут у нас опять прорисовалось лицо, смотрите, 2 глаза и огромный рот, крик души. Что-то вам не нравится, и вы боитесь об этом сказать, но не готовы молчать. Да, вот такое состояние, как будто бы вас разрывает. Но давайте еще посмотрим, что карты расскажут, что это за состояние и что с ним делать. Потому что вроде снаружи чашка показывает все тихо, спокойно. А внутри у вас какой-то кипиш идет, неспокойствие. Может быть, это тревога. С чем это связано? Так. Какие-то могут быть переживания по поводу здоровья. Или же по поводу ресурса вообще идут. Тут или по поводу финансов, по поводу своего имущества, или по поводу своего здоровья. Если угроза реальная для вас сейчас. Девятка пентаклей говорит о том, что даже если это будут ресурсы, переживания за ресурсы, за ваше материальное положение, все стабильно. Идет даже на прирост. Может быть, вы боитесь как раз, что идет прирост какой-то, и боитесь это все потерять, потому что такого прироста, может быть, у вас не было раньше, и вы боитесь, что с ним делать. Если это состояние здоровья, то тут идет выздоровление. Выздоровление, улучшение. Но будьте аккуратны, потому что девятка пентаклей, она любит набирать массу. Да? То есть тут могут быть вопросы гормональной системы, тут могут быть вопросы с обменом веществ, потому что очень все забито, да, как будто бы или зашлакованность, или наслаивается, да, что-то. Поэтому обратите внимание. И бессилие, да, то есть или прямо могут карты проиграться, что вам тяжело, может быть, там, передвигаться, заниматься спортом, нету силы, физической силы, нету активности и не хочется. И может проиграться метафорично, бессилие. Вы не можете на что-то влиять, вы видите ситуацию, вы видите ее ошибки или свои ошибки, ошибки других людей, но бессильны. Да, вот Вселенная сейчас вам дает такую задачу, как бессилие, чтобы вы
прожили, да, какие-то переживания, какие-то потери и научились их отпускать. Да, вот это бессилие, то, что вы не можете повлиять на что-то, это значит, что нужно поменять к чему-то отношение. Вот такая у вас кармическая задача в ближайшее время. Благодарю вас за просмотр. Обязательно жду ваши комментарии, отзывы и до встречи в следующих видеопрогнозах.